компании не встречались здесь, в Мармелоне. И, историю Мармелона вы, в принципе, все знаете, поэтому рассказывать ее не надо. Но тот факт, что после многих лет уже не один, не два человека, как мы часто с Димой здесь встречаемся, вот иногда кто-то из вас отдельно приезжает, но вот это новое начало скаутского приезда сюда, оно важное. Оно, по-моему, важное для скаутизма нашего русского, арюровского. Но оно важно тоже, потому что мы, по-моему, Арюр, несем сюда какую-то идею, какую-то память, которую не будет сказано плохое, но просто нужно послушать. Какая разница между тем, что мы говорим, тем, что мы думаем, тем, что мы нашими песнями и молитвой, которые мы носим сегодня в церкви и завтра, носим, вот когда вот мы являемся вот в этих местах. Вот. Сейчас действительно споем «Давно еще в Павловском парке». Давно еще в Павловском парке воспоминания о том, как скауты собирались когда-то под Санкт-Петербургом, после того и выгнали, или вынуждены были уехать за рубеж, но не помнили, какое святое место было для них, этот костер Павловский, который зажегся. Конечно, с Павловском не сравним Мармелон, но тем не менее, по-моему, можно спеть эту песенку, некое воспоминание и, надеюсь, новое добродетель. Спасибо. Давно еще в Павловском парке ребята в разведку пошли. Костер разожгли они яркий, разведчиков русской земли. Костер разожгли они яркий, разведчиков русской земли. И в годы борьбы и лишений он юных всех запылал. Террор советских гонений разведчиков дух не сломал. Террор советских гонений разведчиков дух не сломал. Костер потушили страдания, залила расстрелянных кровь. Но русский разведчик без знаний повсюду зажег его вновь. Но русский разведчик без знаний повсюду зажег его вновь. Его берегли, как черты, где часто уныние царит. В лесах, на горах и на поле костер за Россию горит. В лесах, на горах и на поле костер за Россию горит. Его берегли, как святыню, хранили под каждым дождем. Когда же покинем чужбину, костры по России зажжем. Когда же покинем чужбину, костры по России зажжем. И годы прошли, мы вернулись, костры по России зажгли. Знамена опять развернулись, разведчиков русской земли. Знамена опять развернулись, разведчиков русской земли. Да, но я тоже хочу сказать, что это действительно радостное событие.